Ну что, мы продолжаем. Это прямой эфир на телеканале БСТ. И сегодня у меня невероятно классные гости. Я точно знаю, что вам тоже понравится и это интервью, и те люди, которые сегодня находятся вместе с нами. Встречайте, хотел сказать, громкими аплодисментами. Привычно, наверное, вам так было бы. Дрессировщик хищных животных, артист цирка Юрия Никулина, шоу Владимира Дерябкина. Ростислав Гаврилев сегодня вместе с нами. И его дочка Кира Гаврилев. Доброе утро. Доброе утро. Слушайте, вас же трое. Я ведь не спросила. Я так обрадовалась тигренку в студии. Я даже забыла спросить, как ее зовут. Да, мы сегодня решили все-таки вас удивить немножечко и взяли с собой еще тигренка. У нее еще пока нету имени. Да. Серьезно? Да, у нас бывает? пока девочки еще безымянные, да. Кир, я думала, ты уже придумала имя. Нет? Нет, это не ко мне вопросы. К папе. Да. Папа придумывает. А почему так долго нет имени? Это нормально? Дело в том, что эти тигрята, они отправятся к другим дрессировщикам, и поэтому, да, намеренно я не даю имя, чтобы, во-первых, не привязываться, во-вторых, у них будет новый дом, и поэтому имя и не было придумано. Так, значит, но мы можем сказать, что родились тигрята совсем недавно. Да, совсем у ваших недавно. подопечных, так скажем, да. И вот мы решили подарить билеты как раз-таки в цирк тем, кто угадает, так вот просто методом тыка, пальцем в небо, сколько месяцев тигренку. Ваше сообщение мы ждем в WhatsApp 8 937 478 13 76. Номер телефона вы видите на экране вашего телевизора. Ну и сделаем так сегодня 2 число. Пусть будет, ну, 2 правильный ответ. А если вы еще напишите, какого числа, ну или хотя бы в каком месяце они родились примерно, То вы попадете в яблочко, да? цены, да, вам не будет. Ростислав, а правда про вас говорят, что вы самый молодой дрессировщик хищных животных? Ну, в принципе, в да, я России? в юном возрасте профессионально вышел в манеж работать с хищными животными, но время не щадит никого. Сейчас я уже не самый молодой, есть ребята, которые помоложе меня работают тоже с хищниками, но моя карьера началась в 21 год. Так уже. бывает? Да. В 20. Я думала, нет, просто я думала, вот если работать в цирке, то с самого детства. Если Нет, работать с хищными животными, Я то тоже. родился, скажем, с самого детства я в цирке, в цирковой но семье. именно профессиональная моя карьера началась в 21 год. В качестве артиста я начал выступать вот с хищными животными. И сколько лет вы уже с ними дружите? Ну вот почти 10 лет. Почти. Да. Ну, а так, с самого детства меня все равно всегда окружали львы, тигры, потому что у меня папа работал с такими животными. Вот. Я так понимаю, что у Киры сейчас, Кира, у тебя вот ровно то же самое. С самого детства. Тебе сколько лет? Мне 9. Тебе 9 лет. С самого детства тебя окружают львы и тигры, да? Нет. Нет? Тебя Нет. не подпускает папа к ним? Нет, я живу не с папой. Но в цирке ты очень много времени проводишь. Да. Да? Ну, в цирке я обычно часто глажу маленьких тигрят. Допустим, больше всего взаимодействую с маленькими. Да. С ровесниками В практически. общем, когда Кира на самом деле очень занятой ребенок, она профессионально занимается акробатикой, состоит в сборной по акробатике города Анапы. И когда вот у нее нету тренировок, сборов, Когда нет школы. когда нету школы, да, она отправляется ко мне и здесь может вот как раз-таки взаимодействовать и насладиться общением с животными. Здесь, знаете, вот пишут уже сообщения, кто-то пишет тигренку 1 месяц, да, но можно было бы предположить, конечно, что в 1 месяц он может быть таким крупным, но нет, это неправильный ответ. Я напомню, что мы спросили, сколько месяцев тигренку. За правильный ответ, за 2 правильный ответ мы подарим пригласительные билеты в цирк 8 937 478 13 76, номер нашего телефона, его вы видите на экране телевизора. Цирк Юрия Никулина, шоу Владимира Дерябкина вы сможете увидеть своими глазами. Сколько вы уже в Уфе? Так, в Уфе мы уже порядка 2 недель.
На парковке Уфа-Арена расположился замечательный цирк, один из лучших, даже не один, а лучший передвижной цирк Нашей страны. Да. Цирк Никулина, шоу Владимира Дерябкина, в которой уникальная программа, представление, чем отличается, что есть... А если мы его отпустим, он далеко пойдет? Да, я вот боюсь, чтобы он далеко не пошел, поэтому вот приходится контролировать. В шоу Владимира Дерябкина можно увидеть голограмму, которой нет аналогов в стране. Это трехмерное изображение различных животных. И помимо трехмерного изображения можно увидеть и живых львов и тигров. Также лазерное шоу, живой оркестр. Хочется отметить, что шоу Владимира Дерябкина всегда использует живой оркестр, живой звук, все современные технологии. И также в программе артисты цирка Никулина, воздушный гимнаст на штейнтропе Олег Спигин, очень знаменитый артист, исполнитель трюка очень редкого, которого он, наверное, единственный в мире, кто еще никто не повторил его трюк, да. Тебе какой больше нравится номер из всей программы, Кир? Из всей программы мне понятно то, что очень нравится, как выступают тигр и папа. Еще мне очень нравится, как прыгают джамперы, наверное. Ну, это как Просто... раз близко, наверное, к тому, чем ты занимаешься, да? Ну, да, акробатика. За папу страшно, наверное, когда он выходит, заходит в клетку к хищным животным, когда он на арене с хищными животными. Что ты чувствуешь? Ну, да, страх, волнение за него. Ну, это у него работа такая, поэтому, знаешь, да, если хочешь, чтобы папа исполнял все твои желания, в общем-то, папу приходится поддерживать, я больше чем уверена. А сколько у вас тигров и львов в команде? Сейчас в Уфу приехало 5 тигров, 4 рыжих тигра, 1 белый бенгальский тигр и 1 африканский лев-красавец, черногривый лев. Кстати, хочется отметить, что рыжие тигры – это все одна семья. То есть там мама, папа, дочь и сын, которые выступают в манеже. И я правильно понимаю, что вот эти вот маленькие тигрята, которые... Это тоже их родственники. Их родственники. У нас даже есть видео, супер милое видео, которое я предлагаю посмотреть. Наверное, оно снято как раз через какое-то время после того, как родились. Вот. Семья. Да. Мама, папа и детки. Да. Вот. Здесь вот. Ну, милота. Вот такие детки у тебя получились, Мартин. Заботливая мама. Слушайте, ну это Наелись. супер милая картинка. Просто услышала знакомые звуки. Можно нам звуки, пожалуйста, тигров в студию побольше, чтобы наша малявочка сидела и слушала внимание. Ушки навострила. Это супер мило. Правильно понимаю? Вот они только родились, и вы сняли это видео, да? Это не только... Они только открыли глаза в тот момент, да. Это порядка 2-недельный возраст у них был. И вот, понимаете, это вам подсказка. Смотрите, время года лето. Значит, тигрята родились совершенно недавно. Я напомню, что у нас есть пригласительный билет. Есть ответы, но они все около правильного. И билет на 2 лица получит тот, кто скажет, сколько месяцев тигренку, который сейчас сидит в нашей студии, который сейчас находится на руках у Ростислава. А какие особенности, ну, знаете, даже, наверное, не особенности, а вот такие ситуации,
нестандартные происходили у вас в общении с хищными животными? Я уж не знаю, насколько вы любите об этом говорить, но реально интересно, потому что это супер страшно. Так увидела своих. Да, ага. увидела. И произносит доброжелательный звук. Они вот так вот фырчат. Вы их понимаете? Да, да. Ну, это они... Ну, как бы логично, да, что вы их понимаете. Вы спрашиваете про какие-то курьезные, Ну да, да, случаи? курьезные, может быть, такие, знаете, опасненькие моменты. Как правило, прям серьезных нападений не было, но бывают... Ну, благо вы в нашей студии, да, как бы жив-здоровы, Да, да, чувствуете да. себя хорошо. Результат налицо, как говорится. Но бывают моменты, особенно переходный возраст, когда в 2 года тигры становятся уже половозрелые, они уже начинают, знаете, такой... Вообще дрессура, да, взаимодействие хищников, я бы назвал бы вот как воспитание детей, что-то аналогичное. Есть определенные периоды, вот как подростковый возраст поведения у там, 14-летних подростков. Вот в 2 года что-то примерно похожее появляется поведение у тигров. То есть они все самодостаточные, они уже это хочу, это иду туда, куда хочу. Да. Вы меня не трогайте. И эти все периоды просто нужно переждать. Они более опасные, к ним также нужно подготовиться. Вообще, считаю, что самый важный аспект моей работы – это анализ и быстрое принятие решения. То есть проанализировать настроение, поведение животного. Ой, это вам 100% и в жизни помогает, да? Вот эта вот суперспособность быстро принимать решения. Ну, не всегда. Это, знаете, или как профдеформация, да? И здесь больше, знаете, такой психологический процесс идет, что нужно посмотреть, изучить животное. И даже в репетиции или во время шоу бывает так, что я в ту же минуту понимаю, что я этот трюк не буду делать, или заменяю другим тигром. То есть другой тигр делает этот трюк. И для этого как бы в репетиции и мы делаем дублеров, скажем так. Кир, смотри, в цирк ходят примерно девчонки, мальчишки твоего возраста. Вот твое личное мнение, почему нужно обязательно посетить эту классную программу? Почему нужно идти в цирк? Ну, понятно, что потому что твой папа классный, с классными тигрятами. Еще почему? Твое мнение? Мне очень нравится этот цирк, потому что там смешные клоуны, классные выступления, ментальная магия, тигры. Ты когда вырастешь, планируешь работать в цирке? Ну, я думаю, если честно, нет. Почему? Вот это я первый раз слышу. Я думал, что напротив, ты занимаешься акробатикой, может быть, когда-нибудь придет у тебя желание, да, и уже вся база физических нагрузок у тебя будет. Но, опять же, в этом вопросе я всегда оставляю последнее слово за Кирой. Считаю, что ребенок, знаете, у детей, у цирковых детей редко бывает выбор, потому что это, как правило, династийная такая профессия. Но Кира не тот случай. Я считаю, что она должна сама выбрать свой путь. Если ей захочется когда-нибудь прикоснуться ближе к цирку, заниматься профессионально им, я всячески ей помогу в этом. Значит, правильный ответ, конечно же, 3 месяца. И номер телефона человека, который первым ответил верно, заканчивается на 1784. Мы вас поздравляем. Он сейчас так, знаете, мило покусывал ваш палец. Это не больно? Нет, а там есть у них местечко такое за клыком. Такое пустое пространство. Я туда вот засовываю пальчики и палец в безопасности. Сейчас я тоже попробую так сделать тогда. Спасибо вам огромное. Сколько еще вы в Уфе? До 21 июля. Да, Уфа-арена, парковка Уфа-арена. Ждем всех в цирк Никулина. Ой, мы уже... Шоу Владимира Дерябкина.